Розы, конечно же, пахнут страстью, тайной окутаны белые лилии. Запах черемухи — это к ненастью. Терпкость мимозы покрыта инеем. Ландыши пахнут звонко и ярко, а от нарциссов дурманятся головы. Сирень отдает свой запах так жарко, пиона мы ждем аромата веселого. Флоксами пахнет небо звездное, грустью осенней зовут хризантемы. Пахнут тюльпаны в марте морозами, разные запахи, разные все мы.